шановні пані та панове, сьогодні ми зібрались тут, на нашому капітанському містку, для того, щоб привітати всіх нас з великим святом нашої держави, з Днем Незалежності. 12 років поспіль ми почали цей проект і вважаю, що його треба підтримувати і проводити далі і далі. Я поздравляю усіх з великим святом України, з Днем Незалежності країни, яка надала нам життя. Уважаемые яхтсмены, мы приглашаем на наш импровизированный капитанский мостик наших гостей, наших спонсоров, наших друзей. Я хочу пригласить сюда управляющего Одесским отделением ПАП МТБ банка Ляшенко Станислава. Руководителя ЛТД «Адмирал Сервис» Хилькевича Владимира. У нас в этом году есть новый спонсор, есть новый друг. Это фирма Choice, которая производит великолепные препараты на базе украинских трав, которые произрастают в нашей стране, на базе прекрасной воды из щедрых украинских джерел. Я приглашаю генерального директора фирмы Choice Малютина Александра на наш капитанский мостик. Я приглашаю нашу судейскую коллегию Сметанка Станислав, Вячеслав, это курорт Сергеевка. Приглашаю Сергея Марксовича Грозь, Одесса. И приглашаю Дениса Немченко. Дениса Немченко, к сожалению, нет. Я передаю слово нашему президенту Одесской областной федерации парусного спорта Сергею Червякову. Уважаемые друзья, 12-я регата, возрожденная регата Кубок Черного моря сегодня стартует. Я еще раз всех нас поздравляю с великим праздником, с Днем независимости нашей страны. Я желаю вам чистого ветра, честной борьбы и хотел бы, чтобы в нашей регате все были победителями и никто не был побежденным. И все получили от этого удовольствие, от борьбы на воде, от стартов и самое главное, от удачных финишей. Спасибо. Я передаю микрофон представителю морского транспортного МТБ банка Станиславу.
Добрый день, друзья. Во-первых, с праздником, с прекрасным днем, с Днем Независимости. Как история Одессы неразрывно связана с морем, так и история развития МТБ банка, в прошлом Морского транспортного банка, неразрывно связана с морехозяйственным комплексом. Мы долгие годы успешно сотрудничаем с портами, контейнерными линиями, экспедиторскими компаниями, морскими агентами и все, что связано с морем, с морехозяйственным комплексом. Мы долгие годы налаживали сотрудничество и успешно работаем. Друзья, от всей души желаю всем успеха, желаю попутного ветра нам всем, не ошибаться. И спасибо организаторам за такой прекрасный праздник, который вы для нас сделали. Спасибо. Яхт-клуб «Адмирал», который принимает всех нас с добрым сердцем и всегда помогает в любых вопросах, которые возникают в нашей сложной яхтенной деятельности. Добрый день, друзья. Спасибо большое за такое представление. Я вас поздравляю всех с Днем Независимости Украины. Поздравляю с началом регаты Кубок Черного моря. Очень приятно осознавать, что в этом году участников регаты больше, чем в прошлом году. Надеюсь, что эта тенденция сохранится и в будущем. Сейчас у нас уже, скажем так, количество участников регаты на грани наших возможностей швартовки яхт. Но я думаю, что мы будем развиваться, мы будем развивать наши возможности в приеме яхт. Всегда будем рады видеть вас у нас в яхт-клубе. Хорошего вам настроения, хорошей регаты, легких стартов, хорошего ветра и море позитива. Спасибо большое. Я предоставляю слово генеральному директору фирмы Choice Малютину Александру. Добрый день. Знаете, я вспомнил еще в те времена, мне всего 63 года, я могу что-то вспомнить. Вот когда мы были в лагере пионерском и пели там «Солнце, воздух и вода – наши лучшие друзья». И вот я вспомнил, что то, чем вы вот занимаетесь, как раз это и есть. И солнце, и воздух чистый, да, потому что морской воздух чистый, и вода. И мне это близко и приятно, потому что компания Choice, мы представлены на рынке здоровья Украины, и не только Украины уже сегодня. Вот. И поэтому я вам желаю быть, знаєте, ми незалежні вже 28 років, а я вам бажаю, щоб ми ще були через маленький час, короткий час ще і дуже щасливими і заможними людьми, щоб українська нація була заможною. Дякую, що ви мене запросили. Дякую всім, хто тут є. З Днем Незалежності ще раз. Дякуємо. Сейчас я попрошу на наш капитанский мостик для заключительного слова Олега Георгиевича Сташкевича, капитана, победителя, яхтсмена. Дорогие друзья, поздравляю вас всех с праздником. Мне приятно отметить, что, пожалуй, только мы на всей Украине празднуем этот великий, хороший праздник на воде, под парусами. То есть 12 лет уже подряд мы отмечаем День незалежности Украины Кубком Черного моря. На воде, под парусами, с ветром и с радостью в душе. С праздником вас! Здоровья, счастья и получать наслаждение от гонок. Спасибо. Уважаемые господа, друзья, Кубок Черного моря 2019 открыт! Ты помнишь, как все начиналось? Все было впервые и вновь. Как строились лодки, и лодки звались вера, надежда, любовь. Как дружно рубили канаты, и вдаль уходила земля. И волны нам пели, и каждый пятый, как правило, был у руля. Я пью до дна за тех, кто в море
За тех, кого любит волна, за тех, кому повезет. И если цель одна, и в радости, и в горе, то тот, кто не струсил и весел не бросил, тот землю свою найдет. Напрасно нас бури пугали, вам скажет любой моряк, что бури бояться нам стоит едва ли, в сущности буря пустяк. Бури лишь крепче руки, и парус поможет и киль. Гораздо трудней не свихнуться со скуки и выдержать полный штиль. Я пью до дна за тех, кто в море, за тех, кого любит волна, за тех, кому повезет. И если цель одна, и в радости, и в горе, то тот, кто не струсил и весел не бросил, тот землю свою найдет.